Помните, как несколько месяцев назад я говорила о том, что компания Rainbow решила полностью перевыпустить мультфильм «Клуб Винкс»? А если я вам скажу о том, что они решили переработать полностью первые сезоны мультфильма и показать их фанатам? Всем привет, меня зовут Настя, и добро пожаловать на мой канал. Сидела я, значит, тут никого не трогала, занималась своими делами, как обычно, рисовала артики, и вдруг сообщество Winx Club Rus опубликовало просто невероятную новость, которая связана с тем, что компания Rainbow решила полностью переработать первые сезоны мультфильма и показать их фанатам. 27 июля на итальянском кинофестивале в Джиффонии пройдет мероприятие, которое перенесет поклонников Winx в 2004 год, но с обновленной графикой. На фестивале фанатов мультфильма будет ждать эксклюзивный показ новых переработанных серий первого сезона. И это мероприятие называется Back to Althea, что звучит очень классно. Именно таким образом создатели решили отметить 18-летие мультфильма, переработать старые серии и продемонстрировать их фанатам на эксклюзивном показе. К слову, билеты на это мероприятие уже раскупили, поэтому, я бы туда и так не попала, но тем не менее. После того, как я прочитала данную информацию, у меня возникло много вопросов по поводу того, каким образом это будет все реализовано, ведь однажды нас создатели уже порадовали перезапуском мультфильма, а именно спецвыпусками, которые многие считают ошибкой, как и третий полнометражный фильм, обзор на который я делала в одном из своих видеороликов предыдущих, поэтому можете его посмотреть, но сделайте это после просмотра данного видео. Тем не менее, к полному перезапуску мультфильма я почему-то отношусь с позитивом, и мне интересно, что создатели сделают. Уж лучше вы переработаете основные сезоны мультфильма, перерисуете их в хорошей графике, чем сделаете очередной 8-й сезон, который никому не понравится. Ну, серьезно. И я считаю, что переработка мультфильма в новой графике — это достаточно неплохая идея, учитывая то, что с момента выхода первых серий прошло вообще-то 18 лет, и я понимаю, что Радуга пытается привлечь как старых поклонников, которые выросли на этом мультфильме, так и привлечь новых детей, ребят, которые вообще не знакомы с таким феноменом, как Winx. Многие, конечно же, могли видеть этот мультфильм по телевизору, но, опять же, видели там 5-й, 6-й, 7-й сезоны, ну и 8-й на карусели крутили, но первых сезонов уже, наверное, много лет мы не видели на экранах, поэтому это здорово. Но считать это крутым одно, а вот подумать над тем, как это сработает, это уже другое. И я просто понимаю, что если эта переработка действительно привлечет к себе большое количество зрителей, то у Радуги будет больше возможностей на перевыпуск тех же кукол, тех же книжек и многого-многого другого. Ну, знаете, я тут сейчас опять размечталась, такая, книжечки, новые куколки. Фигули на рагуле мне. В своем телеграм-канале, а также в сообществе на ютубе я поделилась каруселью фотографий, на которых была представлена как раз-таки Блум в переработанной рисовке и в старой, что-то типа сравнения. Также мне удалось найти немножечко другие переработанные кадры, которые использовались для создания мерча в официальном интернет-магазине Winx. И вот знаете, когда этот мерч выходил, многие обратили внимание на то, что скриншоты, которые использовали для того, чтобы налепить их на футболку, выглядят очень красиво и очень качественно. И вот тогда я подумала, что, классно, переработали скрины, просто сделали новый мерч, чтобы он выглядел качественно и красиво. Не будут же они старые скриншоты из мультфильма использовать, серьезно. И я даже подумать не могла, что это могут быть скриншоты из переработанного мультфильма. И тогда у меня в голове пазл сложился, и я поняла, что не все так просто, ведь большинство скриншотов на одежде — это первый сезон, а первый сезон хотят показать как раз-таки на мероприятии Back to Althea, все встает на свои места. После того, как я опубликовала все эти картинки, в комментариях многие написали о том, что, опять используется флеш-анимация. И знаете, многим как раз-таки не понравился этот момент с использованием флеш-анимации, потому что, мы видели этот 4-й сезон, 5-й, 6-й, 7-й, где вот эти вот плавные движения, и я почему-то считаю, что это весьма неплохо, и мне, на удивление, флеш-анимация нравится. Учитывая то, что сейчас особо никто не рисует мультфильм с нуля, на листочках, вот это покадрово, использование флеш-анимации, на мой взгляд, нормально. Почему не нравится? Можете написать в комментариях свое мнение, опять же, я, может быть, ознакомлюсь, узнаю что-то новое для себя, но мне почему-то нравится. То есть мне нравится качественный мультфильм, опять же, 5-й, 6-й, 7-й сезон я могу любить только из-за того, что у них достаточно приятная рисовка. Мне нравится. Кому-то не нравится, у каждого свое мнение.
Вот так. Разумеется, вот этот вайб первого сезона, первого, второго, третьего, да, вот эта вот рисовка, когда еще не было никакой флеш-анимации, мультфильм рисовался покадрово с использованием какой-то частичной 3D-графики. Да, ностальгия, да, приятно, да, круто, но опять же, современные технологии, 2022 год на дворе, и почему бы и нет? И если уж компания Rainbow занялась такой серьезной работой, то пусть делает ее либо хорошо, либо не делает вовсе. Я не хочу повторения истории со спецвыпусками. У меня есть предположение, что переработали только первый сезон, но когда я пересматривала костюмы и весь мерч в официальном интернет-магазине, я заметила скриншоты из третьего сезона. Там была Стелла, а также скриншоты из второго сезона, на которых была Лейла. И у меня возник вопрос, либо эти скриншоты были действительно просто перерисованы из мультфильма, либо переработали 3 сезона сразу. И вот сейчас я бы хотела с вами посмотреть как раз-таки на эти скриншоты, часть которых мне вот как раз-таки удалось найти в интернет-магазине, а часть опубликовали Winx Club Rus у себя в группе. Ссылочка на них будет в описании. Обязательно заходите, подписывайтесь, ребята делают классные вещи. Если обратить внимание на переработанный кадр с Блум, то сразу хочется отметить обновленную модель персонажа, потому что, ну, опять же, выглядит достаточно неплохо, и это сразу бросается в глаза. Заменили фон во время превращения Блум, теперь он выглядит намного нежнее и приятнее. Кстати, крылья у Блум стали намного больше, удивительно. Вот, также проработали тени в комнате феи, и у меня тут, знаете, возник вопрос, что создатели делали с фонами? Может быть, они использовали фоны из спецвыпусков, потому что, насколько я знаю, если там была флеш-анимация, то фоны можно просто взять, вытащить оттуда и вставить в новый мультфильм, они там, в принципе, неплохие. Когда я наткнулась на картинку с ведьмами Трикс, я очень обрадовалась, потому что это, опять же, первый сезон, а первый сезон покажут где? Правильно, на эксклюзивном показе, а значит, этот скриншот может быть кусочком из мультфильма. Я обрадовалась, честно. Я, кстати, очень долго пыталась найти этот кусочек в мультфильме, я почему-то подумала, что он из третьего сезона, а оказывается, он из первого сезона, из 8 серии, когда Трикс отчитывались за плохое поведение. Здесь я просто не могу не обратить внимание на ярко-голубые глаза Сторми, а также на ее пухлые, приятные губки. Очень красиво, честно, мне прям нравится. Кстати, также обратила внимание на то, что переработали фон в облачной башне. Кабинет мисс Гриффин кажется мне намного интереснее, потому что выглядит он не так, как выглядел до этого. И знаете, глядя на все вот эти вот изменения, что картинка с Лейлой, что картинка с Трикс, с Блум, хочется надеяться на то, что создатели действительно занялись проектом серьезно и переработают не только графику, но и сюжет, потому что, опять же, многие писали о том, что много сюжетных дыр, пожалуйста, закройте, проработайте мультфильм. Я очень надеюсь, что создатели к нам прислушаются, учитывая то, что происходит в последнее время. Я очень удивлена тому, что они решили взяться за первые сезоны, это действительно круто. Эксклюзивный показ мультфильма пройдет 27 июля, поэтому буду надеяться на то, что произойдут какие-то сливы информации, возможно, узнаем что-то еще, потому что мне действительно хочется это обсудить вместе с вами и посмотреть на то, что создатели для нас готовят. Ну а вы, чтобы не потерять меня, обязательно подпишитесь на мой канал, мне будет очень приятно, потому что это действительно мотивирует на создание новых роликов. Можете подписаться на меня в Телеграме, ВКонтакте, где угодно, ссылочки все внизу в описании. Ну а я всем желаю удачи и пока. С вами была я, Элумика. Пока-пока. Ой, божечки, кошечки, как у меня спина болит. А мне еще фотки делать.